разные металлы создается определенный потенциал между ними, да, то есть как воздействие слабым электрическим током, что дополнительно помогает стимулировать нервную систему. Как следствие первых двух появляется стимулирование иммунной системы, то есть за счет стимулирования каких-то общих процессов кровообращения, обменных процессов. Если обратиться к тому, что чем мы занимаемся, то даже стимулирование, вот особенно нервное окончание на руках, помогает развитию речи. А за счет чего? За счет того, что у нас в мозге зоны мелкой моторики и зоны речи содержатся рядом. То есть на определенном этапе жизни ребенка мелкая моторика стимулирует развитие речи. то есть мы знаем, что у ДЦП в том числе страдают и мелкая моторика, и движение артикуляционного аппарата. То есть если непосредственно разработка артикуляционного аппарата занимает Логопеды, да, это логопедическое направление, то мы можем, э, так сказать, зайдя с другой стороны, за счет стимулирования нервных окончаний, работы с мелкой моторикой, да, каких-то игр, взаимодействия, мы как бы оказываем свое воздействие. Ну, и если говорить о периоде лечения, как оно должно проходить? Допустим, тоже аппликационная терапия. С какой периодичностью? Тут однозначно сказать нельзя, потому что дети все разные, да, то есть даже наличие вроде бы там одинаковой степени выраженности ДЦП не обозначает, что у них одинаковое состояние. Почему? Разные условия рода, разные родители, много много чего других факторов, да, каких мы сразу учесть не можем. Поэтому за конкретными программами желательно, конечно, обращаться к врачам, которые точно знают какие, то есть дозирование норме воздействия подобного, потому что э, чрезмерное воздействие, как обычно, тоже может оказаться не очень полезным. Поэтому точные рекомендации лучше, конечно, спрашивать у врачей. Угу. Ну, по поводу улучшения, да, то есть ребенок, когда может себя почувствовать уже лучше, в течение м, скольких занятий, то есть период должен пройти, какой, чтобы ребенок себя лучше уже почувствовал. Улучшения сейчас на данный момент имеются какие-то у вас? Возможно, есть а, э, какие-то примеры? Я понял ваш вопрос. Смотрите, э, да, то есть опять немного вернемся назад. Э, точно по срокам все равно к врачам. Э, то, что касается э, нашей работы, э, как бы, со стороны что можно увидеть? Ребенку становится проще, да? Ребенку, ребенок становится не таким напряженным. То есть если мы наблюдаем со стороны за ребенком, да, и допустим, как, как психологи мы занимаемся тем же когнитивными функциями, подготовкой к речи, мы видим, что ребенок становится менее напряженным, его, с ним можно уже дальше работать. По-разному может быть, может быть месяц, может быть меньше, может быть больше. Точных сроков вам сказать изначально никто не сможет. То есть мы отталкиваемся уже от тех результатов, которые дает предыдущая терапия. Скажите еще вот такой небольшой совет есть родителям, что от них, да, с их стороны больше всего требуется вот терпение. Что еще, то есть посоветуйте? Терпение, им. понимание того, что этот ребенок такой же, просто у него есть особенности. А почему это важно, если ли родители понимают, что у а -а -а. них Нормальный, обычный ребенок, но с особенностями, опять-таки, да, они не будут жалеть, они не будут, возможно, на нем срываться. У них у самих будет меньше негативных эмоций возникать по этому же самому поводу. То есть сюда же будут у нас терпение, понимание, конечно, любовь. Если родители при этом ребенка любить не будут, ребенок опять будет это понимать. Да? То есть это, если сравнивать с жалостью, будет дополнительно ухудшать его состояние. Угу. Спасибо большое, Антон Олегович, И за приветные советы. Я думаю, зрители обязательно ими воспользуются. Что ж, на этом всего доброго, вам до новых встреч. Всего доброго, до свидания. Не верь, когда сказали шансов нет. Шанс есть всегда, хоть маленький, но есть. Не верь, когда сказали невозможно. Нет в жизни невозможного, поверь. Ти дійствуй смело, дерзко, осторожна. Откроється перед тобою любая двір. Нещодавно цей вірш мені розповіла дуже чуйна та добра людина Аліна Косе, директор районного центру дитячої та юнацької творчості у місті Мар'їнка. Вона запевнила мене в тому, що чудеса бувають, і я їй повірила. Переконайтеся в цьому і ви. Диво, яке сталося в родині ліхтаренків, сьогодні для багатьох може здатись справді неймовірним, але правдивим. Адже минуло вже декілька років після того, як Артем почав ходити. Він та його рідні з хвилюванням згадують той час і, дякують Богу, та ще одній людині, котра допомогла повірити і досягти відповідного результату. Щоб почати ходити, хлопцю довелося щодня над собою працювати, виконувати всі рекомендації лікарів і найголовніше по несколько раз в рек медицинское лечение. Знаете, был поздний вечер, я не поленилась, но я взяла машину, я приехала и увидела бабушку, которая выводит Артема на улицу. Я познакомилась с ней, мальчик очень активный. И пока бабушка рассказывала истории, чтобы как-то донести потом это до родителей реабилитационного центра, мы не могли угнаться за Артемом. Он так быстро от нас убегал вот, в прямом смысле этого слова. И каждый раз я говорила: Артем, подожди, Артем, подожди. Удивило то, что бабушка сказала Татьяна Михайловна, что Артема сюда привезли вообще на носилках, и он не ходил при родах ему нанесли травму, то есть шейный позвонок был свернут. И нас сначала как бы считали, что это нормально, а на, на сутки нас отправили в реанимацию. Естественно, он не ходил. Первое время у нас было восстановительно это шея, массажи постоянные, конечно, но мы начали с четырех месяцев. В першу чергу необхідні були постійні процедурні заняття: накладання аплікаторів, масаж, мануальна терапія, іглотерапія і, звичайно, саме бажання хлопця. Він не ходив тоді. руки його ну була спастика, У нього була скандирована річ. То есть он медленно говорил с скандированная речь. У него было специфическое выражение лица. Когда я ему провел вот эти манипуляции и про мануальную терапию, он первое, что схватился, он начал попадать шпагами в ножны. То есть у него получилось, у него руки начали работать, шпагами в ножны начал попадать. И он начал ходить. Хлопець Ріс, зрушення з'явились в його організмі і потрібно було якомога частіше перебувати на лікуванні. Але через певні сімейні проблеми Артем не зміг так часто відвідувати лікаря. До того ж, поїздки виявлялись доволі довгими, адже їздити потрібно було з Луганської області. Хоча лікар в Донецьку і не давав безкоштовне лікування родині, допомагав чим міг, все ж декілька років випало з оздоровчого періоду життя хлопця. А для дітей з обмеженими можливостями в лікуванні це дуже важливо, не може бути ніяких перерв. Чим він менше, тим безслідніше йдуть е, уходять результати. Ну, несмотря на те, що був большой промежуток, ми зараз в останніх десь трьох-чотирьох років все-таки восполнили частину, но все одно ноги ми не змогли так вот зробити. Але не дивлячись на це, сьогодні Артем почуває себе набагато краще. В нього є свої захоплення та мрії. Він дуже полюбляє займатися вишиванням з бісеру та гуляти на вулиці. В майбутньому мріє вивчити весь склад комп'ютера, тому зараз присвяче багато йому часу. Дякує чарівним рукам лікаря і вірить в те, що в майбутньому повністю вилікується, адже віра та підтримка рідних це найголовніше. Если меня это в тот раз, когда я был маленьким, меня привели за две руки, угу. мама, то сейчас нормально. Вышиваю. Вышиваешь? Да. Это тонкая работа, правда? Да. Я раньше учился в другой школе. Там вот эти вот всякие штуки делали. Угу. Ну, як как би, бы, дерево з бісера, апшить uh -huh. бісером. Мене просто к этому как бы, uh -huh. пристрасті поета появилось. Артем це одна дитина із сотні дітей, яким потрібна також допомога. І головне в такій ситуації вірити в краще, не покладати рук. Адже діти з обмеженими можливостями, як ніхто інший, потребують турботи та піклування близьких. Мне очень хочется дать лучик надежды мамам и вообще всем людям, которые столкнулись с бедой, чтобы они не замыкались на себе. Потому что вот есть интересная фраза, что можно закрыть глаза на проблему, но нельзя закрыть свое сердце на свои чувства. И если тебе сказали, что шансов нет, Є шанс, хоч маленький немножко, Когда тобі сказали, що це невозможно, ні, в житті невозможного. Стучітьсь в двері, і вам буде відкрита. Тож ніколи не опускайте своїх рук, якою б ситуація не була, і що б вам там не говорили. Чудеса бувають, і в це просто потрібно вірити. І тоді ви обов'язково переможете будь-які негаразди. Артем реальний цьому приклад. Ну що ж, на цьому завершується наша програма, адже вже перегорнута остання сторінка сімейного тележурналу Світ родини я бажаю вам та вашим родинам щастя та сімейного благополуччя. Нехай у вас все буде гаразд. Вірте у краще і воно обов'язково здійсниться. До побачення!